Всем доброго времени суток! Приветствую вас на своем канале. Сейчас у нас будет расклад. Расклад будет ветер перемен. Какие перемены неожиданно ворвутся в вашу жизнь. Итак, давайте смотреть ваша сигнификация, чтобы посмотреть, кто вы. Да, здесь вы ушли от мужчины, от короля жезлов, вы в нем разочаровались. Вы стараетесь сейчас не думать об этом мужчине. Когда-то у вас были отношения, вы были парой, вы здесь королева жезлов, женщина активная, целеустремленная, страстная, энергичная, сексуальная, харизматичная, женщина-амазонка, женщина, которая всегда действует очень решительно. Вы разочаровались в мужчине, вы сейчас стараетесь не думать об этом мужчине. Да, здесь скрылась какая-то тайна. Вы что-то узнали внезапно, очень стремительно. Ну, что этот мужчина, возможно, в чем-то он вас предал, что он никакой ценности для вас сейчас уже не представляет, что мужчина, возможно, вел себя не совсем правильно, разбил все ваши планы, мечты, надежды. Да, но это все осталось в прошлом. Измена, предательство, боль, отчаяние. Мужчина, который проявил малодушие, который в ваших глазах не стал настоящим мужчиной, вы разочаровались, который предал, изменил, обманул, который ушел. Да, это все осталось в прошлом. Разбитые планы, мечты, надежды, иллюзии и тайны, которые открылись вам. Давайте смотреть, что сейчас ветер перемен, который ворвется в вашу жизнь, и с чем будет это связано. Что это за ветер перемен, который ворвется в вашу жизнь? Да, вы наконец-то выходите из каких-то страхов, сомнений, переживаний. Выходите из прошлого. В прошлом, возможно, у вас были какие-то потери. Вы что-то потеряли в своей жизни. У всех это может быть разное. Кто-то потерял статус императрицы, кто-то кого-то обесценили, с кем-то поступили очень нечестно, неправильно, несправедливо. Но, наконец, вы выходите в девятку пентаклей, наконец-то перед вами открываются новые возможности, дороги. Вы наполняетесь энергией, вы вкладываетесь в себя, вы расцветаете. И к вам идут какие-то новые вести, новые возможности. Вы наконец-то освобождаетесь от прошлого, где вы были в состоянии жертвы, от ситуации, которая долгое время вас угнетала. Вы считали, что все шансы потеряны, что все, больше любви не будет. Но здесь вы выходите из этого состояния, наконец-то вы наполняетесь любовью, вы оставляете это все в прошлом и начинаете вкладываться в себя, начинаете любить себя. Избавляетесь от зависимости, от каких-то, что еще к вам в жизнь приходит. Да, новые возможности, новые дороги, новые начинания, новые перспективы идут в вашу жизнь. Вы прошли уроки,
вы стали совсем другой, вы стали теперь решительный, вы подняли меч, вы уже не готовы больше быть в состоянии жертвы, вы полюбили себя, вы будете вкладываться сейчас в себя, вы будете зарабатывать деньги, вы достигнете успеха, но такой, как раньше, вы уже не будете. Да, вот вы королева мечей, девятка пентаклей и королева жезлов. Вы очень решительная, активная, целеустремленная, самодостаточная. Изменения произойдут у вас как во внешности, вы просто будете наполняться энергией, вы будете самодостаточны, успешны, будете заниматься самореализацией, будете вкладываться в себя. И впереди у вас новые возможности, новые перемены. С чем связаны эти перемены? Ну, то, что вы долгое время будете пока находиться в одиночестве, вы будете искать свой путь. Но это одиночество пойдет вам во благо, потому что вы здесь приобретете мудрость, будете планировать, строить какие-то планы, устремляться в будущее. Вы больше не будете бороться, не будете стучаться в закрытые двери, потому что впереди у вас ожидает успех, удача, счастье, процветание, радость жизни и любовь. Кому-то придет любовь, хотя вы уже не верите, вы уже как-то разочаровались, вы поставили точку, вы считаете, что ждать больше нечего, что любви у вас не будет, но не отчаивайтесь, потому что к вам идет любовь. Вот такой был у нас расклад. Такие перемены вас ожидают. Желаю вам всего хорошего. Чтобы расклады сбывались, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всего вам хорошего, до новых встреч, до свидания.